Всем привет, ребята. Это видео сейчас. Ребята, извините, что поставил видео на паузу, просто приходил дядя Юра. Вот, сегодня мы будем прыгать как бы через костер. Вот, по щелчку пальца. По щелчку пальца в этом видео он появится вот там вот. Получается, и можно будет прыгать через него. Будет 3 раунда, если я упаду в костер, раунд будет проигран. Если перепрыгну, то он будет выигран. И если я выиграю 3 раза, то получу зеленый. Какой зеленый медаль? Медаль получу. Вот. Давайте. Я щелкаю, и он появляется. Раз, два. Все, он появился. Можно прыгать. Первый уровень, самый легкий. Это прыгать с кровати. Всего 10 уровней. 10-3. Оп! Оп! Так, здесь легко было. Теперь здесь включу свет. И прыгаю. Оп! Оп! Так, еще один. Вот здесь вот. Он еще не горит. Оп! Опа! Да, сработало. Оп! Теперь по легкому уровню. Я уже 2 раза перепрыгнул. Теперь остались сложные уровни. Так.